Друзья, всем привет! Мы сейчас следующий снова выехали на охоту на гуся, на вечерку. Опять хотим попытать счастье. Моя помощница сегодня. Понравилось ей на гуся. Сейчас расставляемся, профиля выставляем, выставляем в эту засидку и охотимся. Профиля у нас сегодня свои. Вот такие вот дурочки. Все, каракат поставил, спрятал. Ну, погода жаль, что разъяснилась, конечно. Был дождик, да. Ну, ветер хоть есть, гусь мой ниже пойдет. А так, погода уже немножко не гусевая. Ну, очень будем надеяться, что гусь налетит. Но сегодня пареньку звонил, говорит, налетов стало меньше. Сейчас еще будем дорабатывать этот скрадок. Это скрадок Александра. Сейчас покажу, в чем фишка. Так вот, заходишь в него. Вот такой вот уклон. А там вот канава. Елки-палки, гисты набросаны. Надо собрать. И вот сейчас хотя бы здесь уступки сделаем, чтобы хоть жопой сидеть. Беда, надо сейчас гильзы собрать. Пипец. Я посчитала их. Сколько? 15 белых и 6 зеленых. Есть. Все, сейчас будет. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой, на кругу. Молодец. Жопой не посидеть. Трудом сделали. Как вот так? Я не знаю. Вот, теперь как ровненько так. Подсидеть что-нибудь под задницу, можешь сидеть. Тут такая же фигня. Ну вот, хоть сижу. Нормально. Так. А когда гусь полетит, присядем. Так вот. Ну все. Более-менее. Нормально. Профиля расставлены. Все, забираем сейчас складок и ждем налет. Сидим, ждем, но пока грустно. Стороной косяк прошел на озеро и все. Заходят. Сейчас зайдут. Знаю. Блять. Ветрюган долбаный. Зараза. Ну попал
попал по нему, но... Да. Они заходили на посадку. Черт побери. Черт побери. Вон еще летает, заходит. Патрон, дай. Патрон, говорю, дай. Вижу, вижу. Дай-ка патрончики. Зараза, вот попадал. Они висели, эта стайка. Ну, черт не дал. Ушли. А что ты, зараза? Что ты, блядь? Вова, есть. Есть один. Оба, есть. Есть, красавчик. Я знаю, что попал. Он лежит, все. Вон там лежит, все. Фу! Попал плюс к одному. Классно. Ладно, сейчас бегаю. Что-то сейчас своей стрельбой. Что-то вообще недоволен. Первый раз надо было подождать и усилить. Присядь сюда. Так, заходит. Заходит. Блять, можно было бить. Заходят. Есть. Один есть. Готов? Есть. Фу, второй. Есть. Я-то не вижу нифига. Хорошо у меня помощница глазастая. Вон, говорит, вон летит, вон. А я пока смотрю, где, чё, как. Так что благодаря ей, наверное, и добыли. Конечно, однозначно.
Все, охоту заканчиваем. Парочка гусей у нас уже есть. 2 белолоба. Вот они, родные матросики. Как тебе охота? Живенько. Охота живенько, а стрельба на троечку. Что-то сегодня не мой день. Ну, бывает и такое. Всем снова привет! Весенняя охота продолжается. Я сегодня снова в Скрадке на гуся. Только пришел, профиля расставил. Сижу, жду гуся. Ну, будет налетать, вам покажу. Зараза, поднялся он. Вон он сел. Оттуда вот поднялся с поля. И он туда перелетел. Ветер как раз на меня. Вот им бы сюда тянуть хорошо, а против ветра-то плохо. Вот они метров 500 от меня раз развернулись. И вон там он сели. Черт, рядышком это не. Зараза. Парочка. Пока все стайки вокруг меня стороной. Еще ни одна не пролетела, даже одиночки никакие не пролетели рядышком. А любовь как сон стороной прошла. Так и у меня что-то сегодня пока. Но я не отчаиваюсь. Навернем-ка мы пока сальца с хлебушком. Такой бекончик у меня. Вся моя любовь пока стороной летит. Но я думаю, сегодня все-таки и меня полюбят гуси. Я очень на это надеюсь. Не провороним, главное. Хорошо. Времени 18:45. Ни одного гуся еще на меня не налетело. Предыдущие дни я в это время уже был с добычей. Пока тихо. Печально. Где мой гусь? Жесть. Вот косячок пролетел то высоко. Вообще не реагирует на манок. От слова никак. Совсем, я бы даже сказал. Че сейчас за день-то такой, ну?
Все. Есть гусик мой. Наконец-то дождался. Фу. Фу. Времени уже 9 час вечера. Парочка налетела тихо так. Ха. Фу. Думал, все, налетов не будет. Весь огорченный сидел. Ну, с первого выстрела вторым добавлять, ну, добавил на всякий случай. Вот он, красавчик. На глушняк. Ну что, ребята, с полем меня. Налеты все плохие. Ну, я своих дождался. Своего, точнее, дождался. Я счастлив. Сейчас поеду домой, будет сейчас темнает, не начинаю его потрошить. Все, охота состоялась. Всем пока, спасибо за просмотр. Еще увидимся. До новых встреч.